Здравствуйте, мои дорогие зрители! Я рада приветствовать вас на моем канале и в тайских штучках. Сегодня речь пойдет о китайских пластырях от храпа, nose plaster. Храп встречается очень часто, и поэтому большинство людей просто не обращают на него внимания. Однако мало кто знает, что он может стать причиной многих проблем со здоровьем, и одна из них – это кислородное голодание, появление которого ни в коем случае нельзя допускать. По-настоящему эффективных средств борьбы с этим неприятным явлением до недавнего времени не было, но появились китайские пластыри, которые действительно могут полностью помочь избавиться от проблемы. Принцип работы этих пластырей все достаточно просто. Пластыри нужно просто закрепить на крыльях носа. За счет так называемого пружинного эффекта они способствуют расширению носовых ходов. В результате пропадают вибрации и звуки, и дышать становится легко. Этому способствуют имеющиеся в составе экстракты трав. Средство начинает работать сразу после того, как его приклеили на кожу, а если использовать регулярно, то можно навсегда избавиться от храпа. Во всяком случае, так заявляет производитель. Это очень простой, но в то же время эффективный способ избавиться от проблемы. Показаниями к применению этих пластырей являются следующее. Продукт имеет на самом деле широкий спектр действия, и поэтому в качестве показаний это не только храп, но и заложенность носа, затрудненное дыхание. Он предотвращает удушье во время сна, не дает появиться головным болям после сна. Больше вы не будете спать с открытым ртом, способствует исчезновению отеков носа и гайморита. Кроме того, данные пластыри могут быть полезны для спортсменов для улучшения дыхания во время изнурительных физических нагрузок. Преимущество данного пластыря состоит в следующем. В конце 2014 года немецкие ученые провели большие исследования, в которых приняли участие около сотни человек. Им было предложено в течение 3 недель каждую ночь использовать пластыри от храпа, nose plaster, и результатами были поражены даже самые заядлые скептики. У 93% испытуемых храп прошел уже в первую ночь. У оставшихся он стал тише. Причем 70% за время эксперимента полностью избавились от неприятного явления. Больше ни один из существующих сегодня препаратов не способен показать такие результаты. Все, что я говорю, это со слов и с информации с сайтов производителя. Поэтому это не мои какие-то домыслы и умозаключения, я сообщаю о том, с чем знакомлюсь и сама. Также эти пластыри имеют еще и следующее преимущество. Если использовать их постоянно, они дадут долговременный эффект. Не имеют ограничений в использовании, изготовлены из безопасного материала, не вызывающего аллергических реакций. Его рекомендуют принимать ведущие лор-врачи во всем мире. Изготавливается в китайской компании, имеющей безупречную репутацию. Надежно фиксируются на крыльях носа и не причиняют неудобств. Имеют компактные размеры, а это значит, их можно брать с собой во время поездок. В своем составе имеют экстракты лечебных трав и оказывают моментальное действие. Прошли все испытания и исследования. Способ применения этих пластырей следующий. Средство крепко и надежно фиксируется, и можно не бояться того, что оно слетит. Прикреплять его нужно на нос в районе переносицы. Вот здесь на коробочке показано, как это делать. Для этого нужно очистить и высушить эту область. Сначала зафиксировать среднюю часть пластыря, а затем оба окончания. Время действия 12 часов. Перед тем, как его снимать, можно немного смочить кожу водой и, наконец, можно забыть о проблеме, наконец-то выспаться. Причем чаще от храпа страдают не сами храпящие, а лица их окружающие. Поэтому я думаю, что еще большим счастьем будет реакция окружающих, причем самого разного пола, полов-то, понятно, только 2, но самого разного семейного какого-то статуса. Не только жены страдают от храпа мужей, но бывает и наоборот, а также и другие члены семьи приводятся в состояние нервозности от вот такого забористого храпа кого-либо. Вот так выглядят, вот они просвечивают
Так выглядят эти полосочки. Тут легко определяется, где часть, которая наклеивается кверху, где к низу, потому что они имеют разный размер. В упаковке 10, об этом написано, 10 пластырей. Вот на 2 раздельные такие упаковочки они разделены. Каждый имеет свой персональный, индивидуальный пакетик. Он легко вскрывается по линиям надреза и прикрепляется в нужном месте. Так что пришло время, когда своему сну можно помочь, своему носу решить многие проблемы, ну и плюс решить другие, в том числе и семейные проблемы, вот, исходящие от этой проблемы. Спасибо за внимание, всего доброго, до свидания.